Новый год мчится. Можно уже спеть такой, да? Случай. Такую песню. Давайте. На четыре. Раз, два, три. Новый год мчится. Скоро все случится. Нашим горожанинам с Новым годом поздравляю от всей души. Счастья, здоровья, любви. Вы уже написали письмо Деду Морозу? Написала. Как? Что? Все хорошо. Это секрет. Не скажете? Нет, не скажу. А вы обычно, когда пишете вот Деду Морозу, у вас сбывается? Сбывается. Верите? Верю. Я хочу поздравить всех с Новым годом, свою группу «Один так», своего куратора Наталью Ивановну. Какие пожелания всем? Счастья, здоровья, чтобы было все хорошо и шло как по маслу. Письмо Дедушке Морозу уже писали? Нет. Почему? Не верю в него. Своих друзей, кто меня знает хорошо, родственников своих, жену, детей, внуков, правнуков, братьев. Ну, кого еще? Ну, и просто друзей, много друзей у меня. Я всех не могу перечислить. Какие пожелания всем? Ну, всем хорошо провести Новый год. И чтоб в будущем году было больше что-то такого не печального, а более веселого. И благосостояние увеличится, чтобы увеличилось. Хочу поздравить весь город Новочебоксарск. Желаю в новом году, чтобы исполнились и мечты, пожелания. Ну что, здоровье самое главное, наверное. Работу хорошую в нашем городе. Инфраструктуру хочется. Хочется хороших дорог в нашем городе. Ну что еще? Письмо Дедушке Морозу написали уже? Да, написала. Что просили? Просила большой дом. Большой дом. Где-нибудь здесь, неподалеку. Ну как думаете, сбудется? Конечно. Уже в следующем году? Уже в следующем году, я думаю, точно будет. Хочу поздравить всех новочебоксарцев с Новым годом, с наступающим. Я, правда, уеду в Надым, там буду встречать первый раз вот в жизни, да. Желаю всем всего хорошего, и вам тоже здоровья и не болеть. Смотрите, погода какая. Ну, снег выпал, это хорошо. Даст Бог навалит эту снежку-то. Здравствуйте, хочу поздравить всех своих родных, близких, друзей, знакомых вот с Новым годом, с наступающим. Желаю им прекрасно провести это время с родными, с близкими. И я вас всех очень люблю. Всех поздравляю, кто меня знает, с наступающим Новым годом. Желаю здоровья, особенно корреспондентов тоже. Спасибо. Всего наилучшего. Какие вы желания загадали для себя вот на следующий год? Мое желание здоровья всем. Здоровья будет, все будет. Нет, ну что-то для себя наметили на следующий год? Какой он будет? Какие-то планы? Нет, рано еще. Еще неделю у меня в запасе. Так, ну что, в преддверии Нового года мне хочется всех горожан поздравить с наступающим праздником, пожелать всем только позитива, хорошего настроения, успехов, главное, крепкого здоровья. Вот. Также, чтобы на Новый год была очень хорошая погода, у природы, говорят, нет плохой погоды, чтобы был снег, было морозно. Здравствуйте. С наступающим Новым годом. Желаю всем здоровья, счастья, любви и много денег. Спасибо. Давайте какую-нибудь новогоднюю песню, вот просто сейчас для настроения прям. Чуть-чуть.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была.